Добрый день, поважанные белорусы! Вас приветствует магазин отопительного оборудования, самый горячий магазин в Беларуси hot.by компании «Склад котлов». Сегодня у нас видео небольшое. Установлена печь-камин Метабел Свитязь, поворотная, вертикальный дымоход. Сейчас будет первая растопка. И мы посмотрим, как она здесь, в этом помещении, будет гореть. Поехали. Вот уже печь горит где-то минут 10. Первые угли уже образовались. Тяга хорошая. Сейчас посмотрим на регулировки. Здесь две. Колосниковая система «Чистое стекло». Сначала мы закрываем полностью колосниковую регулировку. Интенсивность пламени уменьшается. Сейчас закрываем полностью вторую. Вот пламя практически сейчас затухнет. Это мы не пользуемся шиберной заслонкой. Здесь тоже еще мы поставили. Дымоход высокий для регулировки тяги и перевода в режим длительного горения камина. Ну и вы помните, это поворотная печь, то есть она вращается по своей оси. Здесь как раз несколько зон отдыха будет, поэтому это актуально в этом помещении. Например, можно повернуть там, где будет еще одно помещение. И таким образом можно смотреть за огнем с разных сторон. Приходите в наш магазин. Он находится в центре Минска. Улица Змитрака Бедули, 13/4. Работаем без выходных. Обращайтесь. До встречи.